Компания ArtFlame сегодня хотела вам презентовать абсолютно новую модель. Называется модель Maximus, что соответствует ее габаритным размерам. Габаритный размер ее 99 это ширина и 85 сантиметров, соответственно, это высота. Что делает эту модель одной из самых крупных моделей в нашем линейном ряду. Значит, что хотелось вам рассказать еще про эту модель. Она оснащена вот таким вот пультом дистанционного управления, в котором присутствует функция, очень интересная, на мой взгляд, смены цвета пламени. Да, есть режим, следующий режим это уменьшение яркости. Затем присутствует режим обогрева. Это 1 киловатт и 2 киловатта соответственно. Выдув происходит конвекторной системой с фасадной части, вот отсюда. И четвертый это таймер, который программирует время работы непосредственно аппарата до 8,5 часов. Кроме этого, в нашем камине присутствует еще и звуковое сопровождение, эффект потрескивания дров.